На конкурс дети читают стихи. Тамбовская область, Токаревский район, деревня Павловка, начальная школа. Фадин Максим, 8 лет. Елизавета Кучбарская. Российский флаг. Трех цветов российский флаг. Каждый цвет для нас всех знак. Есть на флаге красный цвет. Героизмом он согрет. Стойкость, жертвенность, отвага. Смысл такого цвета флага. Синий цвет на флаге верность. Твердость духа, неизменность. Доброта, простосердечие, что людьми ценилось вечно. Белый – это чистота, благородство, высота. Светлых ангелов привет. Означает белый цвет. Это трех цветов российский флаг. Многоцелен этот стяг. Он в столице над Кремлем греет всех своим теплом. Это флаг любви, победы. Не страшны с ним бури, беды. Русь под знаменем стоит. В испытаниях, как гранит. Предки крепкие в борьбе возвещают о себе. Значит, вы стоим и мы, милые родины сыны. Знамя крепкое у нас. Мы не дрогнем в страшный час.